Мне очень нравилась докторская колбаса. Отрезаешь такой тоненький ломтик, кладешь его на хлебушек с маслом обязательно на беленький. Такой аромат. Ну, такой колбасы уже нет в магазине. Придешь, купишь, даже покупаешь самую дорогую докторскую, но все равно ни вкус, ни запах, не то. Поэтому мне очень захотелось сделать в домашних условиях самому докторскую колбасу по ГОСТу, чтобы получилась именно такая колбаса, которая и по вкусу, и по запаху очень похожа на ту, которая была в детстве. Для приготовления докторской колбасы, согласно ГОСТу, нам понадобится говядина 250 грамм, свинина 700 грамм, соль 20 грамм, 3 грамма сахара и полграмма молотого кардамона. Кроме того, необходимо молоко 200 грамм и, разумеется, мясорубка с насадкой для набивки колбас. Поскольку будем делать колбасу, никак не обойтись без оболочки. В качестве оболочки будем использовать вот такую коллагеновую, то есть белковую оболочку, которую очень удобно делать колбасы и которую очень удобно хранить. Да, чуть не забыл, нам еще понадобится хлопчатобумажный шпагат. Мясо для докторской колбасы измельчаем на самой мелкой решетке в мясорубке. Более того, фарш нужно будет пропустить дважды. Поехали. Начинаем составлять фарш для докторской колбасы. Мясо дважды прокручено через мясорубку. В него теперь мы добавляем соль, сахар и молотый кардамон. Необходимо все это хорошенечко теперь помесить, чтобы соль хорошо разошлась. И после этого будем с помощью блендера превращать это все в такую однородную массу. И теперь уже в фарш добавляем одно яйцо и 200 миллилитров молока. Теперь все это хорошенечко превращаем с помощью блендера в такую вот однородную массу. фарш готов, но ему еще нужно созреть, отправляем его в холодильник на 1 час а пока нам надо будет поскольку докторская колбаса относится к разряду вареных колбас, ее нужно варить поставим кастрюлю, ну где-то объемом 4-5 литров на плиту и доведем воду до температуры 95 градусов фарш созрел начнем набивать колбасу для этого отрезаем необходимое количество оболочки коллагеновой. Погружаем ее в теплую воду, чтобы она стала эластичной. Ну, Где-то сантиметров по 25-30 это достаточно. Вот такие колбасные батончики у нас получились. И теперь последний технологический этап. Нужно колбасу варить. Опускаем колбасу в воду при температуре 95 градусов. Обязательно нужно убедиться по термометру, потому что вода не должна кипеть. И варка будет осуществляться при температуре 85 градусов в течение 50 минут. Температура соответствует. И сейчас Загружаем аккуратненько батон. И вот, наконец, докторская колбаса готова. После того, как мы ее сварили, ее необходимо было охладить под проточной водой, затем охладить при комнатной температуре и на ночь положить в холодильник. Все, теперь она готова, разрежем и посмотрим, что у нас получилось. Итак, вот докторская колбаса, приготовленная в домашних условиях, выглядит на разрезе вот так. Консистенция, как видите, достаточно плотная. Вот. Оболочка здесь снимается очень хорошо. Нарезаем колбасу дольками. Аромат превосходный. Вкус прям именно той докторской колбасы, какой она, она и должна быть. Вот я нарезал домашнюю колбасу, докторскую, которую я приготовил в домашних условиях, согласно ГОСТа. Но все-таки здесь не учтено два момента. Первое требование ГОСТа, которое я не смог выполнить, согласно ГОСТа, диаметр оболочки докторской колбасы должен составлять минимум 50 мм. Такой оболочки у меня не было. Я пользовался коллагеновой оболочкой диаметром 32 сантиметра. 32 миллиметра. Но, тем, но в процессе приготовления я пришел к выводу, что все-таки вот такой диаметр для дома даже лучше. Потому что вот у меня из килограмма мяса получилось вот три таких батона докторской колбасы. Хранить их удобней и, в общем-то, удобней готовить, потому что большой батон готовить в домашних условиях сложно. И второй момент, то, что, конечно, сразу бросается в глаза, колбаса докторская, приготовленная в домашних условиях, отличается от колбасы докторской, приготовленной в промышленных условиях, по цвету. Но это отличие зависит только от того, что в промышленных условиях в колбасу добавляется нитрит натрия. В форумах, в блогах я встречал дискуссии о том, что следует или не следует добавлять нитрит натрия в колбасу, когда готовят в домашних условиях. Вот мое мнение, что все-таки не следует. Дело в том, что в колбасном производстве нитрит натрия он хранится в отдельной комнате, доступ к которой имеет только технолог с надписью "нитрит натрия яд" и использовать в определенных, в строго определенных дозировках может только технолог, то есть человек с высшим образованием, человек с опытом работы, потому что очень легко, в общем-то, добавить больше, чем нужно и из безопасного продукта продукт станет опасным. В домашних же условиях все-таки, для чего мы делаем колбасу в домашних условиях? Мы делаем колбасу в домашних условиях, чтобы она была безопасной, вкусной и полезной. Поэтому моя точка зрения такая, ну а зачем, ну а зачем тогда добавлять у нее химию?